совру, что нагрянут сваты. Встала рано поутру, да и за ухваты. Угождаю, нравлю маменьки любимой, сыплю, стряпаю, варю. Вон как я, гляди, мол. Мама, что с тобой, дочь? Вижу, я ей нравлюсь. Может, чем тебе помочь? Без тебя управлюсь, говорю, лежи-ка, знай. И нарочно, звонко, сунув печку, каравай брякаю заслонкой. И в окно в который раз зыркаю в тревоге. Ну где там леший носит вас? На какой дороге сваты, кони на беду приустали? Или про меня, про молоду в испе нас забыли? Ну а ты-то, дорогой, ты-то неужели? Вдруг на лодке слышу, ой, бубенцы запели. Зацепила невзначай я ногой ухваты. Сваты, маменька, встречай! Что еще за сваты? Аль причудилась тебе? А сама с испугу заметалась по избе из угла до угла. Мама, вон они, гляди! Сходят на крылечко. Рвется птица из груди у меня сердечко. Да как будто от огня щеки жаром пышут. А они уже в синях поезжали. Слышу? Отряхают снег кряхтя. Маме бы навстречу, да мол, радым гостям, а она на печку захотела, не шутя. Да чего ж смешная? Ну а гости, лоб крестя, трюхи скидая в дверь, ввалились наконец, встали по палате, молвят, есть у нас купец и богат, и знатен, и совсем еще не стар, и собой пригожий, а у вас слыхать товар? Сговориться может? Что вы вздумали? В ответ маменька из печки. У невесты шубы нет, ты править нечем. Не отдам. Оборвалось у меня сердечко. Эка ты, сиренний гость, поклонился печке. Ну что в ней шубе-то? Блоха заведется, ну-ка. Да к тому же жениха тоже нет тулупа. Не стерпела я. На свет выступила рада и с поклоном. Шубы нет, мама, и не надо. Я как Колю обниму, как прижмусь от Коли, так нам шубы ни к чему. А тулуп тем более.